Рассказывайте, что продаете? Волосы, термоволосы, не натуральные терма. Вся мама, вся в бизнесе. І я я не мама, я вся в бізнесі. І в сторону кількості на Масштабуватися через кількість заявок для того, щоб вирости в кількості заявок зрости у кількості рекламного бюджету. У мене було много сил енергії. Ано шло я все тянула сама. Вот это незнание найомних работников, як это все делать. А тепер, когда я уже иссякла, то у мене виходить то, що получается. Про що ми сьогодні будемо говорити, да, взагалі, що таке розбір? Розбір це в реальному часі. Відкриваються всі цифри бізнеса, відкривається, збирається вся фактура, і в рамках 30-40 хвилин, прямо в режимі онлайн, без бізнес ніякої підготовки, я не бачив ще звіти, учасників, цифри. Тому все, що буде відбуватися, це буде відбуватися в режимі реального часу і про те, що робити з командою, і про те, де Зараз є вузькі місця в бізнесі і про е, продуктовий асортимент, і про локомотиви, і про продакт маркет фіт, і про відділ продаж, і про асистентів, і про найм. Е, ми будемо говорити абсолютно про все. В зависимості від того, що зараз болить конкретного бізнесу, ми на це будемо звертати увагу. Розбір відбувається з чотирьох частин. Спочатку ми збираємо інформацію про бізнес. Зараз я тут собі виведу, щоб вас бачити, спочатку, ми збираємо інформацію про ваш бізнес. Учасники вже підготували інформацію, сторінки, цифри, все додали. Сьогодні буде дуже цікаво декілька бізнесів, дуже великих. По-друге, я проходжуся по питанням, що незрозуміло, що не розумію, що як відбувається, яка команда, хто що робить, скільки заробляє, скільки достають, якісь там кредитні навантаження і так далі. По-третє, в рамках розбору. Формуються гіпотези, я не гуру, я можу ділитися якоюсь своєю надивленістю в рамках інстаграм бізнесів. Про що розповісти є і чим поділитися? Є якісь там регалії про мене. В мене системний відділ маркетингу. Сьогодні проводили екскурсію. Там працює 15 людей. Ми керуємо рекламними власними рекламними бюджетами від 15 до 40 тисяч доларів на місяць. Одночасно зараз ми впливаємо, можемо так сказати. Більше 500 бізнесів в моменті. Ми впливаємо на їх масштабування. Це учні, це клієнти з агенції. До речі, хто зараз знаходиться в напросуванні в агенції PR+, Поставте, будь ласка, плюс за свою кар'єру, як можна назвати? Да, провів більше трьох тисяч індивідуальних розборів. Трьох тисяч індивідуальних розборів. Тому реально є чим поділитися. В нас зараз вчаться лідери ринку в різних нішах. В кінці кожного розбору буде якийсь план дій: раз, два, три, чотири, п'ять. Ці дії будуть не в форматі рекомендацій. дії будуть вигружені в форматі А що б я би робив, якби я був би підприємцем в рамках цієї ніші?» і що б я робив би прямо завтра? Привіт! Альона, Здравствуйте. Рада вітати. будь ласка, пару слов про себе. чим ви займаєтесь, Як давно, де ви знаходитесь, чим ви живете помимо бізнесу, как родився, немножко фактури. Э, живу бизнесом, <laughs> занимаюсь бизнесом, э, занимаюсь с одиннадцатого года, ушла туда в декрет, э, вообще в онлайн магазин, Корот, первый раз заказала сыну, тогда была в декрете, заказала Габи -костюмчик. и с этого в принципе все началось, когда я подумала, что я могу, чего я заказываю, у кого-то, если я могу сама этим, сама могу это продавать, как и все не начинала с дропа по мне не понравилось работать, потому что я не контролирую от слова ничего и, не, и, и ну, вообще ничего не контролирую. Меня это не совсем устраивало. Потом ушла в Китай. Из Китая я завозила много товаров, перепробовала много. Тогда еще работала с напарницей. С напарницей в 2018 году разошлись. И с того момента веду бизнес сама. у Ниша у меня накладные выробы с термоволосами. Я уже, наверное, им всем надоела с этими термоволосами. А вы сейчас на потоке, да? Вы проходили наше обучение. Я 9-10, воскресенье была на вот этом разборе, который вы только что говорили. Да. Вашим, да. За... Потому что когда вы продавали, мы... последний был ваш разбор, я там была. Поэтому, да, я везде и всюду у вас. Отлично, отлично. Хорошо, Отлично. Так, рассказывайте, что продаете? Волосы, все что ну вот термо не натуральные термо, то есть. А скажите, что робите... такое термоволосы? какую задачу эти волосы решают? Это все то же самое, как и натуральные, только штучные волосы, искусственные, то есть они бюджетный вариант бюджетный вариант натуральных волос. Вот так. Кто ваша целевая аудитория? Целевая аудитория, ну, в основном это, начиная, наверное, 18, если основной 18, 65 средняя заработная плата, то есть у кого, потому что у кого там уже деньги есть, то они идут за натуральными, а, и, плюс иногда еще дети, ну то есть, ну сравнительно какие, боли какие боли решает ваш продукт? Это в основном после болезней, химия, стресс и тому подобное. Потом боль решает у нас, когда там выпускные праздники берут их там у хвосты, но это в основном такие, потом фотосессии, ну то есть это то же самое, как вот, грубо говоря, как косметика, когда нужно что-то, тиктоки снимают, вот эти парики одевают, э, там куда-то выйти погулять, молодежь в основном берет, более зрелая аудитория, это уже, э, когда добавить объем, когда добавить что-то, ну, там длину и тому подобное. То есть, ну, в принципе, много проблем решает с а чем сегодня пришли? С сегодня пришли? Ой, масштабирование. Ой. Вы сейчас где? Вы в Украине? Да. Немножко про себя можете так немножко сложить? Вы, там, там, вы в Украине, там где у вас там? Вы работаете, у вас ребенок, там супруг? не в двое детей, ну, старше 19, младшему 13. Да, муж, то есть... И вы вся мама, вся в бизнесе? И Я не мама, я вся в бизнесе. Муж с детьми, да? А Муж с детьми. Муж с детьми. да, да, нет, дети рядом. Муж с детьми и дети рядом. То есть не я с детьми, а дети со мной, можно так сказать. Так, хорошо. Так, а что не получается вообще? Что не получается в масштабировании, в прибыли? Что не мешает. Навер... Вот первое, что было мешало, это, наверное, то, что я иссякла. Я просто уже поняла, когда я пошла на девятый, на десятый, когда я вот этом все начала крутиться. В общем, когда я была с напарницей, когда-то было два мозга. Это один, я была локомотив, нас получается, по бухгалтерии, товар искала, все такое. А напарница, она была идея. То есть она придумывала что-то, куда-то вечно мы влазили, куда-то что-то мы вылазили, в такого плана. Потом, когда мы разошлись, когда я уже решила, что я занимаюсь термоволосами, я ушла тогда сама в Инстаграм, и он у меня пошел. Я вручную настроила как-то рекламу ту, и ну, оно пошло. И я сделала тогда, это как раз коронавирус был, тогда все в интернет пошли, я сделала очень, это я уже сейчас только поняла, что я сделала очень большую ошибку, у меня было много сил, энергии, оно шло, я все тянула сама. То есть вот это незнание наемных работников, как это все делать. А теперь, когда я уже иссякла, то у меня получается то, что получается. То есть получается, что незнание, вот как дальше. То есть я знаю, что мне нужно делать, а как это, чтобы переложить на кого-то, вот, вот, это было. Но уже начала с этого я выходить чуть-чуть, ну, с ошибками, конечно, с этими самыми, но уже хоть что-то. Но уже сил тех нету, нету т -т того огня. Боевая. боевая, чувствуется, чувствуется. Чувствуется у вас этот Скажите, пожалуйста, о чем бы сегодня да. хотелось поговорить, прям вот предметно, какой, какой вопрос прям детально разобрать? Я хочу понять, вот, ну, в принципе, вот только что то, что э, рассказывали Богдану, то я уже это все сидела записывала, потому что много вопросов, ответов я уже давно ну, с персонала, я поняла оттуда, ну, я уже просто его одела как бы на свой бизнес. Конечно, мне еще до тех размеров расти и расти, но тем не менее уже хотя бы понимать. И, что, вы, что вы поняли? Что вы себе уже записали? Ой, первое что бизнес-ассистент. Где его искать? Я уже даже узнала, что такое э, вот, рекру, э, рекрутинг, или что-то да. собеседование. Да, это, сам рекрутера найти его. Вот все списала, как э, дыр мир. Это самое. Поэтому э, единственное, что у меня такие вот, это может быть и глупый вопрос, я до сих пор не могу понять. Вот я написала, какой э, как надо над, над, Вот я знаю, что как-то надают э, доступ э, в Инстаграме без, без логина и пароля даемным сотрудникам. Я до сих пор не могу понять, как это. Может, это и глупый вопрос. Но я, я реально, я не понимаю. Вот, например, если на удаленке у меня просто девочка, которая сейчас. Да, Остановите, останавливаю. Ага. Вы сейчас начнете Алексей, блять, как рилс. ні не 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 это паркувати, як благодій, который я увидела, як його. Ні. Ні, такого не буде. Дивіться, все зрозуміло. Ви достаєте з цього бізнесу в минулому місяці вийшов в заробіток 920 доларів, правильно? Так. Це був рекорд. Ні, це був не рекорд. Рекорди в мене бізнесу? Максимум у меня было в прошлом году. Это как раз были... Сейчас я вам скажу тоже. Короче, это был январь, февраль и март. И у меня там... Только я тогда еще не вела таблицы. У меня были мои таблицы, но я вела грязными, так сказать. Но на тот момент было 176 тысяч... 176 тысяч и с маржинальности это где-то чистыми у меня выходило 140-100, потому что у меня ну, там маржа хорошая, то есть ну, где-то так вот 130, я так думаю, 140. Я это все делала я одна, поэтому все шло. А, не одна девочка была, но там маленькая. Поэтому... А как выглядит ваша бизнес-модель? Вы закупаете товар и потом его продаете? Что это подробно? Так. Да? Ну, э, у меня есть этот... За, на, с Китая я вожу товар, у меня есть дропы на проме и инстаграм. Це ваші клієнти, типа, так? Да? Ну так, да, так. Да, да. это получается в Інстаграмі це ж клієнти. Угу, Хорошо. А, ну, дивіться, для того, щоб збільшити продажі, угу. збільшити кількість заявок оці. Угу. Другого способу. Ну, можна ще підняти конверсію, але вона вас вона не маленька. Так би тут какого-то рука не произойдет. Угу. Вам необхідно увіліти в сторону количества навороту. Масштабюватися через кількість заявок. Для того, щоб вирости в кількості заявок, угу. необхідно зрости у кількості, у кількості рекламного бюджету. Тому що заявки приходять тільки з рекламного бюджету. И э, то, что я делал на вашем месте, у вас нормальная окупность, у вас нормальное співвідношення. Бачите, вы 4 доллара вытрачаете на клиента и 14-15 долларов зарабатываете. Первое. Я бы на вашем месте бы увеличивал бы рекламный бюджет. Угу. На 20-30% каждые две недели. И у меня бы нарастало количество заявок. А, угу. Понятное дело, под все в целом вам потрібно, когда вы сменшите рекламу, потрібно сменшивать а, количество креативов контента, вообще который выходит, и ассортимента. В скобочках локомотивов. Угу. А, Я понимаю, що таке слово локомотива. Це флагманський продукт, який літить з ярко вираженим акцентом. У кожному товарному бізнесі є продукти локомотиви котрі заїбають більшість товарообігу, забирають на себе. Всі думають, що в інтернет-магазинах продається все однаково в рівних пропорціях, але зазвичай 70% прибутку продажів приходить з якогось одного, двох, максимум трьох продуктів. Для того, щоб чтобы... Альон, у вас збільшилось. Количество продуктов локомотивов вам необходимо больше тестовать. Сколько вы за раз продуктов тестуете на месяц? Ну сейчас новина, один-два. Ну, mm -hmm. Но я их, как бы не то что тестю, я их ввожу просто в продажу и это, вот это ну, клиентам это нравится. То есть, э... Я бы начал бы делать 7-10. Uh -huh. То есть увеличится в пять раз в количестве количеств, Понимаете, наш бизнес будет расти, когда мы сбильшим, когда мы с большим, как раз таки килькость локомотивов. Когда у нас uh -huh. будет а их будет пять. Uh -huh. Ну все. В этот момент, когда вы вот это все будете делать, вам надо будет, вам нужно будет увеличивать команду. Mm -hmm. ну наверное бы наверное бы на вашем месте я бизнес ассистента брал. но no, я на нем уже акцент сделала я уже записала. Я говорила, у вас немножко попал. по другие функции у вас контент колхозный. по его брал бы с на приклад. бы его брал бы на функцию контент я бы брал бы его на функцию переписки. Я бы его брал бы на функцию таблички закупки, ну короче такие базовые uh -huh. базовые элементы. А, вы себе просто не представляете девочки за 18 девочки 18 в 20 лет, что они могут вытворять? Ну типа вы вы себе просто не представляете, Алена? Uh -huh. Они могут делать все, они ну они как просто бульдозеры могут. Но у меня сейчас девочка, вот это что по контенту, у меня сама это все делает. То есть у меня получается эта девочка есть, но она, я не знаю, что ей 25-26 лет. Сколько она стоит? Я ей плачу 10 тысяч в месяц. Это она у меня переписывает мне истории, что я снимаю, я ей снимаю, она выставляет потом получается мы, ну, какой товар на ну, какой товар выставляете когда это решаем как бы я а потом она дает какие-то идеи ну в основном я бы я бы брал бы бизнес-ассистента эта девочка ну короче колхозно делает надо этой девочке видение формировать вот эти все угу. дизайнерские элементы но это все дешево очень выглядит угу. э -э ну это это максимально просто дешево выглядит ваш продукт можно продавать очень очень ну как бы потенциально интересно при правильном контенте это можно продавать mm -hmm. в два раза. Это можно продавать просто в два раза дороже. При нормальном. Не вот это. Вот у нас есть. Сейчас я вам покажу. Uh -huh. Богдан соленый Они, конечно, продают живые волосы. Оно немножко все-таки по-другому. Ну, конечно, где-то по-другому. Uh -huh. Сейчас покажу. Uh -huh. Ребята, кстати, тоже вышли вот на очень хорошие объемы, больше 20 тысяч чистыми разрабатывают на наращивании волос в uh -huh. в оригинальной нише. Сло Вианка. Сло Вианка. -ви Я просто хочу показать вам ален подход, да? О господи, что, что то нужно. Может... Ну обратите внимание, да, волосы. Угу. Как происходит? Все, позиция... живые, да, все, все живые фотографии, за главное тоже вот это. Все подходит. живые. нет никаких дизайнерских интерьеров. Есть девчонки. Есть как бы мастер, который им там что-то ну сделал. Вы же понимаете, угу. у вас да у вас не наращивание, но у вас все равно волосы каким-то образом цепляются. Что мешает с вот этими волосами? Что мешает конкретно снять вот такой вот креатив? Угу. Блять, ну это выглядит на, я не знаю, на сколько тысяч. Что мешает сделать базовый вот такой вот креатив? Ну обратите внимание, без каких-то, ну как бы элементов. И это все выглядит, ну просто, я вам поставлю тезис, контент, ну типа колхоз надо убирать. Угу. Все, вот это ваш план. Рычаг произойдет, когда вы увеличите рекламу. На втором месте у вас колхоз контент и бизнес ассистент. И увеличить количество тестов. Я тоже считаю, что это прорывное решение. Количество контента, ассортимент это второстепенное. Все, ярко-зелененький это то, что надо было делать вчера. А вот это темненькое сегодня. Так. Но вам бы, вам бы все равно как бы не, не оставаться собой с собой, вам бы все равно как бы куда-то учиться или на мастер-группу, я бы вас 100% бы там. Может быть не сейчас, может быть немножко позже, но бы отправлял, потому что, ну. Ниша mm -hmm. обалденная. Ниша обалденная. Вот я вот сегодня первый разбор был, да, про мебель. Мебель это mm -hmm. нифига не. Я считаю, что ваша ниша mm -hmm. это очень хорошая, неплохая, ну, как бы история. Волосы. это Волосы наращивание, все, что с этим. Это же потом можно вообще вывести в наращивание. Парики. Ну, понимаете веток? Ну, типа, сколько может быть? Это обалденнейшее. Я вас вижу, ну, типа, там на ваш сатен вернуться, это вот так вот просто, при нормальном подходе, нормальном трекинге вас. Mm -hmm. Как надают доступ найманным противникам до сторинки без пароля. <laughs> Называется такая штука, это CRM-система. Або есть такая штука, это бизнес-ют. Можно и так, и так, можно давать, типа, доступы до фейсбука, до сторинк, и они там будут переписываться. Можно подключить свой аккаунт до CRM-системы. А можно вообще не паниковать и зафиксировать тот момент, что магазины, которые продают сотнями тысяч, ой, не сотнями, тысячами свои товары, они впускают директ-менеджеров, и они взагали ничего не отпускают. Не а, выпускают. я понял. Типа риск есть, ну да, но то, что вас заблокируют страницу, ну риск тоже есть. Угу, я понял. забудете? То, что вы забудете завтра пароль, тоже есть. Навсегда. Тоже есть. Знаете, вот как бы, ну, не стоит параноиться, да? Как mm -hmm. правильно зараз мне здесь своей нишей правильно разраховать за найманных противников? А, смотрите, я бы немножко, конечно, бы сейчас начал топить в бюджеты, я бы ваши бюджеты бы там вывел на 800-900 долларов, и в этот момент бы я брал бы бизнес-ассистента. Mm -hmm. Можно, в принципе, плавно уже, ну, вам просто надо ему зарплату чего-то платить. А бизнес-ассистент хорошо от моей ниши, вот моей вот какая, вот, ну, нормальная, так сказать. Вот. Под задачи организовывать контент, переписываться, делать таблички 20 тысяч. Угу. Девочка от 18 до 25, вам вот такое будет, Ален, для вас достаточно. Но вы себе просто не представляете, какие талантливые они бывают. Просто нормально найти ее надо. Ценностную. Угу. А... А зачем? Чеварту варто зараз направлять свои силы на создание иншой историнки? Зачем? Потому что по, по, вот это что наняло, и в голове опять идеи появились. А их же что надо, и вот, и вот, вот это не знаю, вот это знание разменная монета. Это, это стоит... У вас хорошая ниша, Алёна. Ну вот, например, меблями вы занимались. Я бы вас тут, ну как бы, возможно бы направил бы куда-то в другое. Угу. Здесь, пожалуйста парики, расширение ассортимента, наращивание, пожалуйста. Не угу. надо вам снеки. Зачем? новая идея. Я поняла. Тут, тут расти. Значит, волоса. Ну вот. Еще идея по товару, который используется опытом в Украине. Ну, Не занимайтесь не занимайтесь ерундой не занимайтесь ерундой алена с чем уходите с понятием что делать дальше убираем колхозность убираем потом увеличиваем рекламу и новинки локомотивы новинки сколько новинок будет в следующем месяце протестируем М я думаю, ну это в следующий месяц, это же мне его еще сначала завести, надо время завоза. Это будет. Ну, это где-то 3-4. Я точно. Найду. Вы новинки можете тестировать и без завоза. А, в смысле, просто выставляете, смотреть, как они... Да, называется рубрика предзаказ. Девочки, оформляю заказ. Кто хотел У -у -у. бы? Давайте реакцию. Пишите. И таким способом щупать спрос. Угу. Просто у них дело в том, что вот этом э, с волосами они, я, я просто помню один момент, какой-то такое делала. А, э, то, что они реагируют, что они хотели бы, это не факт того, что они покупают потом. Им, то есть, но ну, им нравится, да, они бы в голове там у себя одели. Похотели, секрет. Просто... Хотите секрет расскажу? Хотите секрет? Да. Никому не рассказывайте так. Да. Когда вы скажут, когда вы наскажете, что вам не цикаво, вы кажете. Едет очень маленькая партия. У тебя есть возможность сейчас забронировать свое место. 100 гривен. На карточку отправляешь, когда приедет товар. Я докладишь. поняла. Я поняла. Ален, только это между нами. Я поняла. Клиенты должны голосовать деньгами. Клиенты должны голосовать деньгами. Супер. Все, Ален, вам успехов. Я бы вам очень сильно советовал бы спустя время там в мастер-группу залететь, потому что ну ваша ниша, я в нее очень сильно верю, и вы, ну, как бы, чувствуется, Спасибо. что... Спасибо. Вас правильно немножко направить надо. Вам и начинать разбираться уже как раз-таки в системе. Вы прошли вот этот базовый уровень, да, Деньга зарабатывают. У -у -у. вы понимаете, вы как бы, вот уже такая... Теперь сейчас надо вас четко, дисциплинарно правильно направлять в рамках системы, организации, команды, планирования и вот этих uh -huh. элементов. локомотивов локомотива и так далее. Да, Все. но я не думала туда к вам уже опять. Сейчас с товаром, а потом к вам опять. Все. Ребят, на такой разбор к нашей команде вы можете записаться сегодня по ссылочке в чате, которую отправит Серафим. Мы продублируем его в телеграм-канал. Очень часто ты не видишь возле себя прорывных решений. Их невозможно найти, находясь внутри операционки. Невозможно. Для того, чтобы их видеть, для того, чтобы их находить, должны быть какой-то взгляд сверху. Как раз-таки диагностическая сессия ⁇ это и есть тот такой формат, в котором человек вне помогает вам посмотреть на ваш бизнес сверху. Можете на нее записаться, вижу вопрос в чате, на нее записаться можно бесплатно по ссылке в чате. Это двухчасовой формат в Zoom со специалистом нашей компании, вот, на котором как раз таки найдутся, зададутся правильные вопросы, подсветятся проблемные зоны и найдутся прорывные решения.